Здравствуйте. Здравствуйте. Снимаешь, да? Уже можно, да? Уже, да? Кушать хочется. И пивка бы, да? Классная выставка. Ива по сравнению с ней фигня. Здравствуйте! Мы на выставке Евросаторе во Франции в Париже. Представлены новинки в этом году, которые мы делали очень-очень упорно, кропотливо. Наши новые тепловизионные прицелы, новые системы с баллистическим калькулятором, дальномером, его точками, функцией ведения боя за укрытие. Много-много интересных плюшек, которых у других нет. Которые сделаны для наших бойцов Украины. Монокуляр ночного видения в алюминиевом корпусе которые мы делаем у себя на оборудовании. И также старые наши монокуляры, модели, которые прославились надежностью и качеством изображения. И также новые монокуляры. Сегодня мы расскажем, покажем, что на выставке, что интересного, что будет полезного для Украины и наших военных. Лазерная система, которая сбивает э, дроны. Вот такую штуку нам обязательно надо. Хотя бы в каждый город, хотя бы за десяток. Работает на один километр. Всего лишь надо три секунды, чтобы прожег дрон. Главный принцип его – это мощный импульс генерируется, который благодаря внутреннему мотору, который двигает линзы, может сфокусировать на ту дистанцию, которая именно летит дрон и поражает его. Цена его 2,5 миллиона евро. Лодочка. Установлен пулеметик, тепловизионная камера, лазерный дальномер. 50 км дистанция до управления, может максимальная на нем 80 км в час, максимальная 110, и может автономно плыть 10 часов. Установлен Starlink на нем, чтобы им управлять. Вот такие штуки нам надо, и такие мы используем. Рэбы. Центр управления. Тепловизионная картинка цифровая картинка, периметр. Видно, где дрон летит, где управляет, детектор. Пойдем покажу, как оно работает. Сканирует она частоту от 400 МГц до 6 ГГц. Видно, что оно засекло 800 МГц, 950 МГц, 1150 и каждые каналы видно, где, на какой частоте. По периметру видно, где именно надо глушить и можешь нажатием кнопки включить шум и оно будет глушить ту или иную частоту. Хочешь оно 800 герц заглушит, очень круто. Пойдем еще покажу. Показывает периметр, направление, на какой частоте, где находится сигнал. Вот более мобильная система. Карта, где летают дроны, видно какие дроны, периметр где глушится именно сигнал, чтобы они не залетели. Снимаешь, да? Уже можно, да? Уже, да? Что, что? Давайте посмотрим Мурана. 155 миллиметров пушка. Время перезарядки 5 минут. Стреляет на 39 километров. 29 тонн, 13 метров в длину, 3 метра в ширину, мощность 300 киловатт. Пойдемте вовнутрь посмотрим. Ведение боя, кабина. Автоматизировано. 4 оси. Дополнительный пулемет с лазерным наведением. Тепловизионная камера Мурана. Французское производство. Красненький пистолетик. Глок. 17. Синенький пистолетик. Тоже Глок 17Т. Мне неудобно вот здесь вообще. У Берета показывает сколько патронов. Более удобный у Берета в пульте. Гарифон. Боевая бронированная машина. Три оси. Ягуар с пушкой 40 миллиметров сервал питанчик французского производства а что не записываешь классная выставка его по сравнению с ней фигня вап мк3 лазеры тепловизоры намедения, дроны глушилки пулемет что есть скоробей 8 тонн 4 на 4 3,5 метра, 300 лошадиных сил, электрический двигатель на 100 лошадей, гибридная установка, генератор на 70 кВт, 120 км в час, драйлер, роботизированный машинка, центры управления, бай-систем, крупнейший концерт, в один из крупнейших в Великобритании, Amtibiophonbat, танчик. Англичане делают. Тридон МК-2. Фокерил Ай-Икс. С него выезжает пушка. Она крутится на всех направлениях и может сбивать дроны. Хавку, хавку надо. Пожрать надо где-то взять. Кушать хочется. И фивкабы, бы, да? Смотри, там выпивают. Нам надо туда. Военные гелендфагенность эскалон 140 такой как неземной красивый леопард 2 37 метров 1100 киловатт 65 километров в час 120 миллиметров пушка леопард 2 а 8 400 километров дистанция может проехать 69 тонн 1500 лошадиных сил тоже 120 миллиметров Ягуар, мобильный внедорожник военный. Боксер RCT-30, 38 тонн, длина 8 метров, ширина 3 метра. 100 км в час максимальный ход. Боксер Трекер, 45 тонн, 7 метров в длину, 70 км в час. Леопард-2. Концерн Rain Metal, немецкий. HX8 на 8. Скорпион. Пантера Эво. Маленький дрончик. Конкурент Химарса. Нам, наверное, такие не давали даже. Средний танк боевой. Смотри, какой. Для разминирования. HAS-64 Apache. New Combat Helicopter. Пошли F-16. Че F-35 смотри.